Девочки, посмотрите, я заказала себе наш фен. Он очень классный. Чувствуется, что сделан из прочного пластика. У него 3 насадки. Вот такая вот. Все насадки в отдельной упаковочке. Вот она крутится. Такая вот обычная, да, как на всех фенах имеется. Вот она. И такая вот супер насадка. Кто хочет создать себе объем, я думаю, это для этого. Вот она. Очень большая. Имеется инструкция. Такая вот коробочка. Артикул у нас 910190. Девочки, заказывайте.